всем приветик, с вами Дашка. И сегодня я буду делать обзор на мою лампочку новую, и она необычная. Ну, лампочка-то не новая, но как это называется? Ну, то, что внутри, она новая, и она необычная. И смотрим. Так, идем дорогой, 30 коверчик мой, плиточка моя. И видим вот такую лампочку она вот здесь стоит. К ней резеточка. Мы возле резеточки я ее поставила. И как вы видите, какая-то необычная лампочка. Да? Вот здесь какая-то такая штучка вставлена. Вот такая. Какая-то необычная штучка. Это обычная вообще лампочка. Вот, вот эта розовенькая всякая. Я просто вставила мне мама вот такую фигурину Купила и вставила. И она не просто светит. Не просто так, это там для красоты, ну, чтобы она вот так выглядела. А если мы сейчас вот резеточку возьмем и втыкнем, у нас получится магия. Смотрите на стенки. И это все делает эта лампочка. Вот так. Ой, как ярко для вас, да? Ну вот, смотрите. Вот такие фигуринки я ее выключила и нету. И вот такой маленький обзорчик на вот такую прикольную лампочку, которая очень светит глаза. А вообще очень красиво. И не забудь подписаться на канал, на этот канал, на котором ты смотришь видео, и на канал Monster High, который ты сто пудов знаешь. Там очень много интересных видео, как и на этом канале. И всем пока, с вами была Даша. ダダシャトゥトゥトゥトゥトゥ。Da, da,